началась война. Как вы поняли, мы сейчас будем говорить, когда наступает Новый год. Что вас больше всего бесит, когда наступает Новый год? Нет, я в том смысле всем нравится, когда наступает Новый год. Но у вас иногда такое бывает, вы спите, уже закрыли глаза, еще немного заснете, и вдруг за окном такой грохот, и начинает все мигать. Ну так серьезно хочется спать, просто блин, хочется прийти и сказать, хватит пулять свои петарды. Но конечно, сами надо не пускать. Но когда ты уже все спят, вот давайте посмотрим, послушаем. Интересно, что с камерой что-то слышно? Ну как видно, там целая истерика, если вы слышите. Ну, наверное, не слышно, но там просто грохот тупо. Да, вы издеваетесь. Ну так, короче, короче, вы поняли. Ух, как красиво. Ну, давайте перейдем к более хорошему. Понимаете, что мне больше нравится в Новом году? То, что вся семья собирается вместе, да? Или то, что вы ходите пускать салюты? Ну, или то, что вы едите очень вкусную еду? Ну, или то, что вы утром получите подарки? И много из вариантов. Но мое любимое — это провести время с семьей. Да. Особенно, когда наступает дискотека. О, да. О, да. А еще я люблю салют. Очень сильно люблю салют. Да я вообще люблю Новый год. Это просто идеальное время. И, кстати, поздравляю вас всех с 2020 годом. Да блин, вас там бомбит, господи. Так вот, с 2020 годом. Уху! А теперь посмотрим, что происходит за окном. Ух ты ж, я вижу салют. Серьезно? Там салют? Блин, из этого отражения все просто, но прикольно выглядит. Такая как бомба, знаете, как будто этот самый взрывается холодильник. Вот так. Яблочко. А по времени почти 2 часа ночи. Лол. Ближе к делу. Короче, Новый год, людей бомбит. Я впервые показываюсь на экране, но, как вы поняли, мы с Гердой лучшие друзья. Так вот, людей бомбит каждый Новый год. Мне нравится, когда людей бомбит, но не в таком случае, когда ты спишь. Я не сплю. Я обычно до 4 не сплю. Уи. Всем пока.